Voilà, et je vais partir pour cette présentation, je vais situer l'hypnose dans un domaine, dans un mouvement qui est celui du mouvement intégratif, de la santé intégrative. И я хотела бы начать с того, что сказать, что гипноз мы рассматриваем как часть интегративного здоровья, как часть интегративного движения. Parce que justement, comme le thème de ce congrès, c'est aussi les perspectives modernes des psychothérapies actuelles. И так как тема этого конгресса это современный взгляд на психотерапию, L'hypnose, dans sa dimension intégrative, permet d'associer le meilleur des outils de différentes pratiques thérapeutiques. гипноз может как раз являться идеальным примером, который объединяет в себе разные интегративные практики. Alors, la réflexion que je vais vous proposer, Сейчас я вам предложу вот следующее размышление. elle part du terrain. Dans notre travail à Paris, nous partons des thérapies et de la clinique, comment les patients qui vont avoir un soin douloureux ou qui ont mal ou qui sont stressés vont réagir. И мы сейчас вот посмотрим, как наши пациенты, которые имеют, у которых есть стресс в жизни или у которых есть боль, как они будут реагировать. Et puis, on va partir aussi de recherches scientifiques parce que quand on parle de pratiques complémentaires comme l'hypnose, comme la méditation, c'est très important aussi de pouvoir observer toutes les recherches qui sont faites en hypnose. Дальше мы рассмотрим некоторые научные работы, потому что это очень важно, когда мы говорим о гипнозе, о медитации, о других интегративных практиках, обратить внимание, изучить все последние работы, научные исследования в этой сфере. Ce travail à partir de la clinique et de la recherche nous amène à créer des formations qui prennent en compte toutes ces données. И эта работа, то есть исследовательская работа, нас привела к тому, чтобы создать как раз образовательный цикл в этой области. Exactement ce que Martine Wall pouvait évoquer tout à l'heure sur l'importance de proposer des suggestions positives aux patients qui peuvent être apeurés, qui peuvent avoir peur. И особенно подчеркнуть важность того, насколько это важно предложить такие техники пациентам, которые могут быть испуганы, которые могут бояться. Et puis, nous avons créé un think tank qui rassemble des praticiens de différents pays pour réfléchir à cette pratique, pour améliorer la douleur et pour améliorer le stress. И потом мы также приглашали разных специалистов из разных стран, чтобы научиться у них каким-то практикам, чтобы улучшить нашу помощь при болях и при стрессе. Et nous serons très heureux de partager ce think tank avec vous. И я с удовольствием хочу поделиться с вами этим. Et vous voyez une des réunions de ce think tank qui rassemble mon équipe à Paris. И вот вы видите фотографию, на которой изображена моя команда в Париже. Une équipe avec le professeur Toukayev, avec qui j'ai plaisir de travailler depuis des années maintenant. И вы видите профессора Тукаева, с которым я с удовольствием работаю уже много лет. Et puis l'équipe de l'université de Duke en Caroline du Nord et l'équipe de la Mayo Clinic aux États-Unis. А также есть команда в университете Дюка и также в Соединенных Штатах. Alors, dans la réflexion sur la santé intégrative, nous recherchons les études avec les différents niveaux de scientificité qui vont montrer qu'une pratique va être intéressante pour une pathologie. И если мы сейчас возвращаемся к понятию интегративного здоровья, то мы можем рассмотреть разные интегративные практики и
которые занимаются стрессом и болью, и мы сейчас вот их рассмотрим. Et donc, dans ce travail, justement, avec notre think tank, nous faisons une veille documentaire pour observer les résultats des études scientifiques sur l'hypnose, la méditation, le biofeedback, massage, etc. И вот мы с моей командой постоянно изучаем, контролируем, держим руку на пульсе, чтобы изучать новые исследования разных практик массажа, гипноза, которые применяются для лечения боли или стресса. Dans le tableau, vous voyez, nous avons observé pour la douleur, tout en haut chronique, aiguë et les soins, et pour le stress. И вот в этой таблице представлены как бы результаты нашего литобзора, насколько разные техники эффективны для боли хронической, острой боли, для разных медицинских процедур, и также насколько эти техники эффективны при стрессе. En bleu foncé, nous avons répertorié là où il y avait des études montrant une efficacité, des études contrôlées, randomisées, montrant l'efficacité de la pratique. Темно-синим цветом показаны те исследования, которые являются рандомизированными, контролируемыми и которые доказали эффективность того или иного метода для боли и стресса. En bleu clair, l'efficacité était démontrée sur une partie des symptômes ou alors il s'agit d'études de cas. Голубым цветом показаны исследования, которые доказывают эффективность того или иного метода для части симптомов, или это было просто описание отдельных клинических случаев. Voilà, et en jaune, par exemple, l'efficacité était mise en évidence, mais variable selon les études. А желтым цветом показаны исследования, в которых есть противоречивые данные, или эффективны или нет, в зависимости от исследования. Nous pouvons voir qu'il y a plusieurs pratiques avec des études contrôlées randomisées qui vont permettre de soulager le stress ou de soulager la douleur chronique. И вот как мы здесь можем видеть, что в темно-синем показано, есть много доказанных методов для стресса и для хронической боли. Et donc ça, c'est très intéressant parce qu'on peut, par exemple, proposer une pratique d'hypnose en l'associant avec une technique respiratoire du yoga ou de la musique. Ça potentialisera. И таким образом это очень интересно, потому что мы можем предложить для таких пациентов гипноз вместе, например, с йогой или вместе с музыкотерапией. И это увеличивает эффект. Mais c'est aussi intéressant parce que si on veut guider au mieux un patient, il y a des pratiques qui vont moins bien ressortir pour soulager la douleur ou le stress. И это тоже интересно, потому что те или иные практики оказываются более эффективны или для регулирования боли, или для регулирования стресса. Par exemple, nous avons pu trouver des études montrant que si on utilise des techniques de respiration très rapides dans le yoga, c'est une contre-indication pour des patients qui ont des scléroses en plaques. Например, мы показали, что если он использует технику быстрого дыхания из йоги, то это противопоказано для больных с рассеянным склерозом. Et donc, tout ce travail nous permet de voir que l'hypnose, la première catégorie, est une excellente pratique prouvée scientifiquement pour la douleur chronique, la douleur aiguë lors des soins, ainsi que pour le stress. А еще также мы видим, что вот в первой колонке, что гипноз и самогипноз доказано эффективны для разных болей, для разных медицинских процедур и также для стресса. La pratique de l'hypnose va situer le patient au centre. On va partir de ce que vit et ressent le patient. C'est le sens de cette roue de la santé intégrative que nous avons créée. И наши гипнотические практики ставят в центр всего пациента. И это основной смысл этого интегративного здоровья.